Через несколько минут будет дан старт забегом на 100 метров девушек. Я думаю, все 6. Если они говорят, что любую дорожку выбирайте. Пока идет подготовка к старту, пока участницы получают от преподавателей последние инструкции, в какую сторону, по какой дорожке бежать, я думаю, есть сказать пару слов о спартакиаде, так сказать, общим планом. Итак, 58-я спартакиада учебных заведений, 58-я муниципальная спартакиада учебных заведений. Первая нерабочая, смещаемся туда, вторая, третья. Вторая нерабочая дорожка. Вторая, третья. Я должен сразу сказать, что муниципальная спартакиада учебных заведений самая массовая, это во-первых, а самые любимые у спортивной общественности города Ртищева, это во-вторых, спортивные мероприятия спортивного календаря. Кстати, сейчас в общем зачете спартакиады лидирует школа номер 2. Это если говорить о зачете среди городских учебных заведений, потому что завершились соревнования уже по футболу, их несколько вынесли из общего формата спартакиады. И так что сегодня лидирует спортсмены 2. Ну, как вы понимаете, это только еще дебют спортивного праздника. Впереди еще много этапов и ситуация в общекомандном зачете, а именно за ним следит муниципальная спортивная общественность. Пока здесь лидирует, еще раз говорю, 2. До конца добегать, чаще, Гель! Даша, а что ж ты кричишь?